Всем привет! Добро пожаловать на мой канал, и сегодня у меня новый хобби-влог. Кому интересно, оставайтесь со мной, приятного вам просмотра. Я свой хобби-влог начинаю с раскраски «Мир сказок» из серии «Волшебные раскраски». У меня она давно, она мне нравится, а у Оксаны она появилась совершенно недавно. И мы решили с ней пораскрашивать вместе. Выбрали вот этого кота в сапогах. Как вы знаете, некоторые раскраски, которые у меня появлялись уже где-то ближе к марту, даже чуть раньше, я сделала из них односторонние, то есть покупаю две, соединяю в одну и крашу маркерами. И даже там вот космос, поскольку у меня было две, я тоже сделала одну из них. Но то, что было куплено уже очень давно и максимально раскрашено, то я, конечно же, не стала. Оставила их фломастерными, смысл по второму разу, да, что-то раскрашивать. Ну и как раз здесь у меня много чего пораскрашено. Нет, у меня много чего и осталось, но в целом и пораскрашено достаточное количество, поэтому я решила, что она у меня пусть остается именно фломастерной. Короче говоря, я сейчас подберу фломастеры и покажу вам процесс, как всегда. В общем, она у меня не в планах, но я с удовольствием раскрашиваю. Я уже говорила, что несмотря на то, что они детские, меня это вообще никак не смущает, потому что иллюстрации красивые, и чё бы их не раскрасить. Пока я взяла только два фломастера от марки «Каждый день», они не протекают, как вы знаете, просто всегда же есть люди новые на канале. И пока пораскрашиваю, потом перейду, может, на какие-то другие цвета, не знаю, посмотрим под настроение. В общем, я сейчас не стала штук 10 выбирать, это уже все в процессе. Сколько у меня уже эти обложки, что-то от них все равно так воняет, а уже где-то около года они у меня. Я хотела еще видео поубираться на камеру, в начале, например, но по факту подумала, что нет, я сейчас уже пораскрашиваю, а потом можно будет поубираться на камеру. Так, немножко порядок тут, потому что я акварелью пользовалась, пастелью сухой, надо просто пыль протереть, то есть ничего супер основательного в этот раз делать не буду, но все-таки, поэтому это можно как бы в формате хобби-влога сделать. Так, я начала как раз вот с зеленого, как и Оксана, насколько я помню по влогу. Мне просто нравятся зеленые цвета. Вот этот очень красивый оттенок. Поэтому с него и начинаю. Я, конечно, по-разному закрашиваю элементы. Где-то где такие небольшие фрагменты, стараюсь, если там прямоугольник, то по, так сказать, короткой стороне, так сказать, вертикалька. Иногда где-то по горизонтали закрашиваю. И там, где большие фрагменты, я так сейчас приноровилась красить по диагонали, например, и большими такими штрихами, но не доходя до краев. У контура я уже там точечки такие ставлю, но это не только я делаю, и я так давно делаю, и многие, в общем-то, это логично. Я, по-моему, у Виталины посиделки с карандашами тоже что-то такое видела. Но это логично, потому что как бы потом аккуратненько так точки проставляешь и заполняя оставшееся пространство, и не сказать, что все равно это избавляет полностью от полосок, но все-таки делает работу более аккуратной. А так, как я уже говорила, в целом для меня это просто отдыхалочка с такими позитивными иллюстрациями.
Так что как-то сильно я уж не заморачиваюсь. Нет, ну, конечно, хочется, чтобы все было красиво. Ну, в целом, фломастеры это по-любому. Канцелярия, которая полосит, поэтому тут ничего не поделаешь. Вот этот цвет, он, по идее, красивый. Хорошо, что он у меня есть, но он при своей, казалось бы, такой не то что редкости, но все-таки ценности во фломастерах встречается не так часто, поэтому я вот решила его здесь использовать, хотя тут немножечко другой оттенок должен быть, а у меня их еще и скопилось очень много, используется мало. Решила сделать включение, столько успела уже сделать, и сейчас продолжу раскрашивать дальше. Я, когда снимала процесс, и вот в самом конце выключила камеру и вспомнила, что у меня вообще-то готовятся овощи, тушатся на кухне. Я прям так, вы бы видели, с какой скоростью я туда побежала. Ну, по счастью, у меня маленький огонь, много было воды, поэтому все тушилось, и все, в общем-то, нормально. А я вообще напрочь просто забыла, что у меня там что-то готовится. Молодец я, конечно. Так, с обратной стороны все замечательно, ничего не протекает. Ну, думаю, должно быть ярко, веселенько. Сегодня получается прямо влог совместного раскрашивания, потому что волшебные миры мы также красим вместе с Оксаной. В этот раз мы выбрали 16-ю иллюстрацию. Здесь русалка. Надо сказать, что красить, наверное, ее будет сложновато, потому что очень много мелких, совсем мелких деталей, тонких линий. Вот видите, у нее тут волосы. Это вообще, конечно. Я, возможно, здесь буду использовать брашпены. У меня это большой набор Мазари. Ну, вы знаете, я как бы не очень люблю их, но в любом случае они же есть, ими надо пользоваться. Это у меня вот 12, 11 и 10 номер. Я подобрала цвета. С них начну. Покажу вам процесс раскрашивания на камеру, как всегда, немного. Потом сделаю включение, что я еще успела раскрасить. Ну, как-то так. Контур нарисовала, и можно раскрашивать. Не, ну вроде как ничего даже брашпенами пока что, по ощущениям. Вот мне нравится такое сочетание. Ну, наверное, что-то придется и контур на камеру обводить. Не, ну, в принципе, думаю, справлюсь. Просто обычно, почему я заранее контур делаю, ну, чтобы попроще и поаккуратнее было. Ну, постараюсь. Ну, если что, буду просто нажимать на паузу, поделать контур и раскрашивать уже на камеру. Может быть, как-то так будет. Так, еще немножко. Не, вроде тоже ничего получается. Вполне. Как оказалось. И здесь светлый оттенок. Так, взяла еще красный и бордовый. Вот Эрих Краузе, фломастер вот этот, он очень хороший. Я уже рассказывала, что сначала я как-то не оценила, но
Вот сейчас, когда уже там, да, есть брашпены, я могу с ними сравнить. Я, конечно, могу сказать, что здесь кисточка гораздо удобнее. Нет, ну понятно, что это все-таки фломастеры, а там акварельные маркеры, это разные вещи, но вот сама как бы кисть здесь все-таки поудобнее будет. Так, и этот Кохенур. Ну, тоже надо расходовать их как-то. Давно уже лежат Кохенуры. Они хорошие. Но они, кстати, особо-то и не протекают нигде, насколько я помню. Вы знаете, я вот сейчас вот думала, что вот эти волосы как раз будет самое проблемное, как тонкие линии. Ну, нет. Вроде легко, хорошо идет. Ну, по крайней мере, ничего страшного. Ты вообще как-то с удовольствием. За кадром тоже пораскрашивала. Правда, с некоторыми перерывами, потому что что-то для меня уже сегодня как-то жарковато. Вот, а я вчера, когда гулять уходила, я во всей квартире окна позакрывала, и в итоге, когда приехала, открыла только в этой комнате и на кухне. А надо бы везде на сквозняк было открыть, может быть, тогда было бы получше. Ну и кондиционер не в этой комнате. Нет, ну, сегодня не то, чтобы какая-то нестерпимая жара, но после вот тех жарких дней у меня вот буквально чуть некомфортно, меня аж прям все передергивает. Я снимала видео, думаю, пообедаю, сделаю полностью, отсниму видео, потом пойду пообедаю. Потом сижу, раскрашу, думаю, нет, я лучше пойду все разогрею, поем. Хотя в итоге суп я ела холодный, вот. Ну, просто мне сидеть на одном месте, прям нервы аж разошлись. Ну, ничего, в 2-3 захода я пораскрашивала, и сейчас уже продолжу. Ну, на самом деле, как оказалось, раскрашивать-то в принципе не так уж сложно, как я думала. Особенно меня вот эти волосы пугали. Но в принципе нет, как бы нормально. Единственное, я думаю, что, может быть, потом надо взять карандаш какой-нибудь оранжевый, но такой светлый-светлый, и где-то пройтись вот в каких-то моментах. Так, ну, с обратной стороны вот так. Здесь ничего не протекло. Ну, надеюсь, что будет симпатичная иллюстрация. Да, тут, конечно, синих фломастеров уйдет немерено. Но они как-то самые ходовые. Их вот у меня вроде, как видите, даже только вот этих-то достаточно. А там еще по всяким наборам, там вот еще и маркеры, и браши, то есть, в принципе, всего достаточно. Еще там наборы фикс-прайсовских фломастеров. Но, тем не менее, да, прям уходят как-то. Надо будет еще покупать. Я вот сейчас жду, когда, наверное, во-первых, в сентябре, скорее всего, и потом в декабре будут всякие скидки. Я буду свои вот эти любимые фломастеры сразу много брать. Ну, а это видео я буду завершать. Если оно вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Заглядывайте в Instagram 3 рыжие 8. Под видео ссылки, особенности на активного гражданина для тех, кто живет в Москве. Там за голосование дают всякие бонусы, на которые можно потом получать подарки, промокоды и всякие приятности. Благодарю вас за просмотр, желаю вам здоровья, хорошего настроения, до скорой встречи, всем пока-пока.